И всем привет! И, как вы знаете, недавно пришел Новый год. И дальше будет еще много-много-много разных годов. Например, год дракона, который уже прошел, год змеи. А нет, начался год лошади. Да. Закончился год змеи. И как раз на эту тему я купил секретный бокс, в котором каждый из годов. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12. Не знал. Тут есть год лошади, барана. А есть еще год барана? Ладно. Год обезьяны, цыпленка, собаки, свинки, мышки, коровы, тигра, зайца, дракона и змеи. Ну и сейчас открываем этот бокс. И тут у нас... Кто из них коричневый? Только обезьяна. Это год обезьянки. Где это начинается? Тут же вроде бы. Нет, или тут. А, вот тут. И пакетик. И теперь открываем этот пакетик. Так. Тут вот. Тут еще есть бананы. У меня никогда не было лего бананов. Но это не лего, но не оригинально, но все равно это бананы. Банана! Банана! Ладно, начинаем первый шаг. Что мне это? Нужно 2 таких. Я нашел 2 таких. Это не все. 1 такая. Я не понимаю, где вот эти 2. Где они? 1 есть. Теперь еще 1. Этот ролик уж длится 3 минуты, хотя я только нашел несколько деталек. Что мне это? Ладно, сейчас пока что поищем другие детали. Вот это. Вот это. Еще. Так, где? Вот эти 2. Нашел! Я нашел вот эту. Это на поиске этой детальки ушло 3 минуты. Это много. Теперь вот это. Вот это. Затем. Вот. Нет! За что мне это?
Я нашел его под столом. Очень офигенно. Наверное, сейчас не буду вас мучить, как я это собираю. Да. Или буду. Сейчас я, наверное, соберу первый шаг и так далее. И покажу, что получилось. Я сделал этот шаг. Победа. Теперь делаю второй. Погнали. Вот второй шаг. Теперь третий. Погнали. Вот третий шаг. Сейчас это похоже на что-то бесформенное. Но потом это станет головой обезьянки. Погнали. Ура, у меня готова, почти готова голова обезьянки. Правда, здесь нужно еще доделать, и я этим сейчас займусь. И вот готов пятый шаг. У него сделана здесь часть головы. Ну, она гладкая теперь. И следующий был шаг, оказывается, сделать здесь вот ухо и вот это вот. Так что сразу перехожу к 8-му шагу. Потому что остальные я уже давно сделал. Готов 8-й шаг. Теперь перехожу к 9-му шагу. 9-й шаг готов. Теперь 10-й шаг. 10-й шаг. Теперь это, похоже на какое-то тельце. Да. 11-й шаг. Нормально. Похоже уже на обезьянку. Это похоже на тело обезьянки, которая держит бананы или пистолетики. Только желтые. Ну ладно. Теперь я сделал на 12-м шаге 2 ноги и хвост. Наверное, сделаю хвост на камеру, потому что это очень быстро. Все, я сделал хвост. Теперь просто надо присоединить хвост. Сюда. Ноги сюда. И голову. И у меня готова обезьянка. Да. Тогда набор прикольный. Крутая обезьянка. Только думаю, это больше подходит для тех, кто любит техник. Потому что, тут все заморочено, но тогда очень прикольно. Лично я результатом доволен. Он прикольный, реально. Но еще руки опускаются. Это, кажется, из Китая. Вроде бы. Или из Японии. По-моему, из Китая. Прикольно. В этом обзоре вы увидели, как я делаю обезьянку. И на этом мой ролик подходит к концу. И всем удачи, и всем пока!